Добрый день. Смонтирован нами туннельный камин украинского производителя. Туннельный, значит, с двумя сквозными стеклами. Стекла двойные, термо, чтобы поменьше было излучения теплового в камеру. Вот, собственно, в виде колонны с сквозным камином. Здесь у нас, с той стороны у нас вход теплого воздуха, с этой стороны выход конвективного нагретого воздуха вверху. Также закладная под кронштейн, под плазму, под телевизор. Одно стекло заказчик привез, второго пока нету. Собственно, у нас горит огонь. Здесь у нас управление подачей воздуха с улицы. Таким образом устроено. Тяга даже, при том, что дверь открыта, дым сюда не идет. Все шикарно.